the dharma of woman, and sometimes I think maybe it's not true, but while doing this service and doing the yagyas without our husbands, and in many times the husband can even not support this, there is something wrong with it, that should not be like that. But maybe you can explain something more. That's very good. Сейчас, Любочка, я переведу. Сейчас кто это самое, кто, не знаю. Sorry, please, I will translate for people, because maybe not everyone knows English. Сейчас спросила, что какая дхарма женщины. Мы получили наши женские тела сейчас, и в основном большинство членов нашей группы, и группы там, где ученики Гуру Махараджа, и группы там, где его доброжелатели и последователи, которые присоединяются к яге, это в основном женщины. Женщины стали на этот путь духовный, женщины делают эту духовную практику. Но Люба спрашивает, согласно ведической традиции, мы должны все-таки иметь разрешение от своего мужа и следовать за мужем. То есть мы можем посещать вот ягьи, делать духовную практику сейчас, так как мы делаем, да, потому что иногда наши мужья не разделяют наших интересов и то, чем мы занимаемся. И вообще узнать, почему мы пришли в этом женском теле, как мы правильно должны его использовать в служении, использовать именно в той миссии, которую задумал Бог для нас. Почему все тела приходят в женской и мужской форме, да, в человеческом облике. Все-таки женщины есть какая-то особенность? И вот этот вопрос был адресован Гуру Махараджу. Yes. This question is a very higher, this question level is so much higher level. Nobody cannot ask this question. Высокого уровня. Somebody asking this question, it means they knows very well about the Sanatan Dharma, about this Vedic traditional. И кто спрашивает такие вопросы, тот знает про Санатана Дхарму, знает про ведические традиции, вот та изначальная религия, которая стала колыбелью всех религий, изначальная традиция Санатана Дхармы. Поэтому это о квалификации ученика, задающего. Yes. So, Shastras is telling, first, women should be present in yajna with husband. It is true. В Шастре говорит, что действительно женщина должна присутствовать на яге с мужем. Это так. Истина в том, что действительно. If they will join like this, their all family receive benefits from yajna. И когда именно случается в таком вот порядке, таким вот образом, то все благополучные, все плоды этой яги получает вся семья, все члены семьи. And some Shastras, Yajurveda. This Yajurveda have many slokas from yajna. Almost they depends on yajna. Много говорится про то, как совершать яги. Очень много посвящено внимания именно яге. According Yajurveda, they allow to join yajna women with their husband. И вот в Яджурведе говорится о том, что женщине разрешено участвовать в яге с ее мужем.
our Vedic traditional is telling woman is Ardhangani of her husband. Means Ardhangani means Ardh means half, Ang means part. Half part you are from your husband. В ведической традиции говорится, что женщина — это как половинка своего мужа, что они как одно целое, вот половина мужа. Means if you will do any dharma, so your dharma, like you and your husband will do any like a spiritual job, so you will receive half fruits. И вот, например, такой пример, что вы и ваш муж занимаетесь духовной практикой, то плоды этой духовной практики распределяются как раз поровну. Половину получает он от этого всего, что вы делаете, половину получаете вы. If a woman do any job, their husband receive half fruits. И если женщина занимается любой духовной работой, муж получает половину этого. Половину тех результатов ее наработок. We in our traditional is telling Ardh Angani means like as example И сейчас Ravana. как You know Ravana? Равана? Да. Да. Yes. Знаете все этого демона Равану, которого победил Господь Рамачандра. Ravana was demon. Равана был демоном. But he has their wife Mandodari. Но у него была жена Мандодари. Mandodari was very good devotee. И Мандодари была очень возвышенной преданной, очень чистой преданной. Ravan did so much bad karma, then after he not receiving bad influence. Равана сделал настолько много плохих дел, настолько много плохой кармы. Because he has behind his divine power their wife. Но он мог продолжать что-то делать, потому что его поддержкой была его жена, которая давала ему вот эту божественную энергию. И вот эту непобедимость он тоже получил благодаря своей жене, благодаря ее духовным стараниям. Many men have in this world, they doing so much bad karma. Even if any condition they have some their wife who is devotee, so they not receive much bad influence from their bad karma because they have their devotee wife. That wife gives them their energy. И вот because she is Ardhangani. В наше время, когда очень много мужчин, которые занимаются не совсем хорошими делами, делают плохую карму, но у них жены их преданные делают духовную практику. И вот эти мужчины не получают до конца влияния своей плохой кармы. Почему? Потому что от жены идет вот эта божественная поддержка, идет половина того, что она заслужила своей духовной практикой. In India, not tell wife to wife. Wife they calls dharma patni. Dharma means religious. Patni means wife. This is not only wife. This is religious wife, spiritual wife. Yes. Это как в Индии говорится, что это не просто как жена wife, да, а что это твоя духовная жена, spiritual wife, или религиозная жена, которую ты получил. Ну, вообще получил, конечно, по карме, в любом случае она твоя и связаны вы.
If Yes. Dharma Patni did any bad karma, any aparad, husband will not receive nothing. Wife will receive their bad karma. If wife If had wife will do bad karma, so husband not receive their influence. Если жена делает плохую карму, то муж не получает этого влияния. И просто прерывалась. If wife will do good karma, husband will receive their half fruits. Very good. Ага, все-таки да, это правда, что если жена делает плохую карму, то этих последствий не получает ее муж. А вот если она занимается духовной практикой, то половина ее заслуг идут именно к мужу. But nowadays, you will see 3 kinds of wife. Но сейчас мы можем видеть 3 типа жен. First, Dharam Patni means religion Patni, spiritual wife, religious wife. Spiritual wife, религиозная жена или духовная жена, первый тип. And second, Garam Patni means so much heated wife. She looks their husband as like as poison. И вторая жена, которая смотрит на мужа ядовито как-то. So everyone have their own karma. У каждого своя карма. But three type, 1, 2, and 3, the third. 1, 2. I'm telling third. Dharam Patni and some kinds of wife. They are wife, but they are not any. They have not any connection with their husband. И третий вид. They have husband, but they lives like as without husband. И третий вид это когда между ними нет никакой связи. То есть они живут вместе, но никаких связей между мужем и женой не существует. This is not fault of only wife. This sometimes fault also is from husband, because it is a Kali Yuga. Many kinds of people they not follow some rules. Это говорится не только вина самой женщины, ну иногда и так, конечно, случается, но в основном это то, что мы получаем по своей, и если мы пришли, родились в Кали-югу, то вот эти души, которые здесь рождаются в этот период времени, они не следуют правилам и предписаниям, они не следуют писаниям, поэтому получают такие результаты в итоге в своей жизни. Therefore, Veda Vyas write it on Vedas, women, if a husband not allowing to stand on yagya, if husband not allowed to help in yagya, husband is not allowed to present on yagya, so woman can do this yagya alone. И поэтому говорится, что если муж иногда, такой вот муж, да, не разрешает женщине присутствовать на яге, она может присутствовать там одна, без него. And like Pindadan, what Pindadan? We did this Pindadan in Pitri Paksha. Вы помните, мы делали пиндадан, и вот эти предложения 16 шариков из разного вида зерна, не только из риса, а именно из зерна они делаются на Питри-пакшу. Yes. Pindadan also should be do from men, not from women. И на самом-то деле, как бы по стандартам, по правилам, пиндадан делается только мужчинами, делается только сыновьями в роду. Женщинами он не делается. But in some condition, husband is not
like allow and he not do, so women also can do, because Mata Sita did there for Ramchandra's father alone. Yes, yes. Это был пример матери Ситы. Она первая это сделала для своего отца, своего мужа, для Дашарадхи. Она предлагала, делала этот пиндадан. И поэтому говорит Гуру Махарадж, что согласно времени, месту, обстоятельствам мы так и действуем. Поэтому в основном за все эти 15 дней у нас пиндадан делали женщины, а не мужчины. In Vedic traditional, not tell house only for this material building is not house. They are living that woman, this is house. В ведической традиции говорится, что дом — это не есть вот это материальное строение, которое мы видим, эти стены. Говорится, там, где женщина, там дом. Grahani means that woman who is who living in this house, like mother, sister, and wife. First is wife. Wife is the house, not this material building is house. Дом там, где женщина, и все женщины, что в доме, да, то есть это и вот эта жена, и ее мать, но прежде всего это жена. Где жена, там и дом. You will see some things, some husband wife have not good common connection, not they doesn't understood to each other, and they have some misunderstanding. In this house, Lakshmi will not stop. Lakshmi will run away from that house. И говорится because о том, there is no value of woman. И что если в доме взаимоотношения между мужем и женой есть какие-то напряженные, у них нет взаимопонимания, то Лакшми не задерживает в этом доме. Лакшми уходит с того дома, где идут какие-то недопонимания, какие-то противостояния между мужем и между женой. If some people is living very healthy and very happy in their house, it means in some woman living in their house, she is so spiritual. И вот it is true. May not telling, Shastra is telling. Если вы видите, что какой-то дом, какая-то семья очень счастлива, все здоровы, то это обозначает только одно, что в этом доме живет женщина, в этой семье есть женщина, которая занимается духовной практикой. В Индии они все радуются, очень сильно радуются, когда является девочка, когда является дочь. Считается, что это очень много благословений приходит в семью. In some house, women cry. That house never stay Lakshmi, Если Saraswati. Если женщина плачет в каком-то доме, где-то есть плачущая женщина в семье, то в этот дом никогда не придет ни Лакшми, ни Сарасвати. Ganesha is a special for intelligence. Это no one intelligence will live in their house. Поэтому в этом доме, где женщина страдает, плачет, не будет таких благословений, да, чтобы кто-то занимался наукой или постигал какие-то знания. That family will face every day new problem. И в этой семье новые проблемы будут каждый день, все вставать новые и новые проблемы каждый день. Why? Because their house is no value of woman. Woman is a real Lakshmi. Потому что действительно каждая женщина, она есть Лакшми для своей семьи, для своего дома. Женщина Лакшми в доме, поэтому она должна быть полностью удовлетворена и счастлива. When in Vedic traditional Brahmana do marriage,
women and men, so they gives them some form Vishnu and Lakshmi. Husband is a Vishnu, woman and wife is Lakshmi. И когда в браманической традиции браманы сочетаются бракосочетанием с, ну, тоже брамини, конечно, ровней себе, они делают ритуал, что мужчина становится Вишну, женщина становится Лакшми. You will see in that house, people is satisfied to each other, husband and wife. That house will, you see, so much happiness. И вы видели каждый раз, когда удовлетворены и счастливы муж и жена, когда они находят общий язык, то значит и все остальные члены семьи тоже счастливы, вся семья счастлива. Their business also will be very good. They will face no problem in business, in house, is nowhere. И говорится, что даже все дела и бизнес будет тоже хорошо идти в такой вот паре, где в такой семье, где муж и жена имеют взаимопонимание. Никаких проблем в бизнесе And тоже. Some men gives some pain of their wife. There in that house, on the same time, many kinds of demonical energies. И вот если муж каким-то образом обижает свою жену, то очень много видов, говорит Гуру Махарадж, демонической энергии при этом проникает в этот дом. Some books has like this phrase also. If husband like some beating some wife, some women, in that house entered many demonical force, and people also can die in that house. Даже не только вот эти демонические силы проникают в этот дом, в эту семью, а говорится, что даже могут члены семьи оставлять тела, могут умирать при этом, если случается так, что мужчина обижает женщину. And we talking about yagya. Why women not allowed in yagya? Woman is a Lakshmi. Женщина — это Лакшми. And husband is like a Vishnu. И тогда получается, что ее муж как Вишну. Vishnu will do any spiritual practice. Вишну может делать любую духовную практику. Means husband will do any spiritual practice, woman also will receive half fruits to them. Ну, это объясняется тем, что если муж занимается такой духовной практикой, то жена в таких случаях получает плоды занятия его духовной деятельностью, духовной практикой. You will see when husband and wife sit on yagya, so husband do swaha, wife or just touch their hand. Not wife also will do swaha. Husband will do, wife touch their hand. Yes. See also with him. I have seen this in India, yes. Много раз видела в Индии тоже, что когда они сидят вокруг жертвенного огня, сваха делает только мужчины, только мужья, а женщина касается его руки, и как бы он делает от ее имени тоже. То есть она участник яги, но она не говорит сваха, она не делает непосредственно сама эту ягу. Предлагает только мужчина. And if any condition husband is not present in yagya, so woman also can do yagya. Но если мужчина не может
не хочет или еще какие-то причины участвовать в яге, то женщина может это делать. We have not only one kinds of yagya. Yagya has many thousand kinds of yagya in Vedic traditional. В ведической традиции у нас нет одного какого-то вида яги. Есть много-много тысяч видов яги. Some yagya for grow up our spiritual practice, spiritual Есть яги, чтобы energy. достигнуть совершенства в духовном развитии, получить духовную энергию, продвигаться по духовному пути развития. Some yagya for fulfill our desire. Есть яги для того, чтобы исполнить наши желания. And special desire have special yagya, special mantra. И мы можем понять, что для каких-то специальных желаний людей есть специальные, соответственно, яги, в которых используются вот эти специальные мантры для достижения именно этой цели. Ну, то есть там получение детей, например, да, когда родители хотят, для того, чтобы выздоровел какой-то член семьи, и много-много других желаний человеческих, как обычно, существующих в наших умах. Поэтому для каждого вида есть свой вид яги. When we offer swaha, so swaha also is woman who take this ahuti to all demigods, all gods. Even she offered to Lakshmi and Brahma and Vishnu also. She also is wife. Not they are. She's a woman, not man. И мы помним, Гуру Махарадж рассказывал нам, кто такая Сваха, что это жена божества Яги Бхагавана, и она именно доставляет все наше подношение всем полубогам, богам, которым мы поклоняемся, молимся. Поэтому Гуру Махарадж сейчас говорит, Сваха — это тоже женщина, а не мужчина, и она участвует в яге. Second, Shastra is telling when people is reading some Ved mantra should be pronounced very clear. Pronunciation should be very clear. Yes. Говорится, что от того, как чисто будет произнесена мантра, зависит результат этой яги. То есть произношение должно быть очень-очень четким, очень чистым. Почему для этого требуется специально квалифицированный браман? То есть сейчас есть много разных посвящений в традицию и так дальше. Люди говорят, что они уполномочены совершать яги. Ну, может быть, это так, но на самом-то деле, что от чистоты брамана и от того, насколько он квалифицированно делает все и произносит мантру, зависит результат нашей яги. And Veda is allowing to do yajna only for Brahmana. И действительно, it is the job of Brahmana. В Ведах разрешается делать ягью только браманам. Только браманы уполномочены делать это. So, Liva, you understood something, or you have some question in this answer? Любочка, все понятно? I'm not sure. Well, yes, in general, I understood. I think I will need to read some books as well to get yes. And about the body, why actually the soul is getting woman's body? What is the reason behind that? Почему мы получили именно женское тело? Что за причина такая была? Почему действительно душа получает тело согласно своей карме? Но одна душа может получить мужское, другая может получить женское тело. В чем причина? Почему так происходит?
Before I didn't understood well your question, but now I understood well. Why people receive this woman's body? This woman's body they receive according their karma. First. Мы получаем наше женское тело, понятное дело, согласно нашей карме. Second, that people Второе. who is so much interested in women, in the last moment he died. When he will born, he will become woman. It is true first. Yes. И говорится, что если люди, ну, есть такие люди, которые очень сильно зациклены на женщинах, для которых женщины представляют очень большой интерес, и они покидают тело, они умирают. Потом они рождаются женщины. Это говорит 100% правда. То есть если были мужчины, которые интересовались и были очень сильно привязки к женщинам, то в следующем рождении есть большая вероятность того, что они придут в женских телах. Shastra is telling Ante Yamati Sagati, means when people will think about this in the last moment, they will receive this body. I give you some example from Srimad Bhagavatam. И говорится в священных писаниях, что то, о чем мы думаем в последний свой момент, мы потом это и получаем. Почему так важно иметь привязку к Богу, к высшему вкусу, а не занимать свой ум всякой ерундой. Сейчас будет пример. Srimad Bhagavatam, 3rd canto, around I think 29 chapter, is Bharat Maharaj story. Okay. Bharat Maharaj was very, very good devotee of God. He chanting so much God's spiritual holy name. Bharat Maharaj? Bharat Maharaj, yes. This is story from Srimad Bhagavatam. Бхарат Махарадж был очень хорошим преданным Господа и повторял очень много кругов. Очень много воспевал святого. But in the one, he also was some monk, some sadhu. One day he was doing their spiritual practice near some river. И он делал свою духовную практику недалеко от реки, на берегу. In this, near that river, one lion was going to attack some bear. So bear was running and lion was running to them. And he entered inside the water and he died. Bear, it was bear. Медведь, Да. За которым охотился лев, и вот этот лев догнал этого медведя уже в воде, и он там умер. And she born their one, she was pregnant, and she born their baby, and this small bear, he bring in their ashram. И вот это была медведица, и вот этот маленький медвежонок родился прямо там в воде, и вот этот саду, этот монах забрал этого медвежонка в свой ашрам, решил побеспокоиться о нем. And slowly, he has so much love with this small, like bear. И постепенно он настолько привязался к этому медвежонку, начал служить ему. Я перевожу медведь, потому что Бия, помогите мне, потому что я это знаю историю как про олененка, но олень по-английски, по-моему, может deer, а not bear. Deer? Deer. Sorry, please. Да. Deer, yes. Deer, Да. Потому что я знаю, что эта история была про оленя, про олененка. А я услышала bear, переспросила, и Гуру Махарадж подтвердил, что вроде bear, но это deer, это олененок, да, это маленький олень. So, when he died, in this last moment, he was doing meditation. When I will die, who will catch this deer? Who will catch this deer?
in the next life he becomes a deer. И вот действительно, это была уже осознавшая себя душа этого монаха. Но когда он уходил из своего тела, он настолько был сильно привязан к этому олененку, он думал о том, кто про него позаботится, как же он останется без меня. И на самом деле, когда он оставил тело, этот человек в следующем рождении родился оленем. Причем тем оленем, который в полном осознании себя, то есть он осознавал себя в теле животного, осознавал, потому что это душа высокого уровня, но получил такую форму рождения, потому что настолько сильные были привязанности, настолько сильная была вот эта последняя наша мысль, которая занимала полностью наше сознание. Поэтому он родился оленем. But he has their past life memory. He knows everything. How I was die. Да, и у него было вот это хорошее, у него было осознание, у него была память про его последнюю жизнь. Он понимал, как он умирал, как он уходил, и понимал, кем он был в предыдущей жизни. And he do very good spiritual practice in this beer body also. И он даже делал духовную практику, находясь даже в теле оленя. When he in the last time he died, when he next received their body, then he becomes some kinds of a very good sadhu. Then after he received to Godhead. И вот после этого он получил одно из тел саду и достиг тогда Бога после этой жизни. Вернулся к Богу. When we will talk, maybe I need read one more time Garbha Gita. Then I will explain. I will tell some lecture about the Garbha Gita. Then I will explain everything. What karma we will do, and we will receive that fruits. Maybe I will write this book. Окей. Говорит Гуру Махарадж, что, может быть, я даже напишу такую книжку, какую карму мы делаем, и какие плоды мы за это получим, что мы в итоге получим. Yes, it will be very interesting. Yes. There is very clear in a Garbha Gita. You will do this karma, you will receive this form, this aparad, this, everything is there. Абсолютно все расписано. Если вы делаете вот эти деяния, вы получите вот такое рождение. Если вы занимаетесь этим, вас ожидает в будущем вот то. Если вы сделали вот такие аппаратхи, грехи, соответственно, вы получите вот такое рождение и такие плоды вашей кармы. Говорит, очень-очень ясно все расписано. Всему есть объяснение, и всему есть причинно-следственные связи. I remember some stories when some people in the last movement, they earn so much money. In the last, when he died, he becomes some snake, and he lives near that money. И говорится, если люди очень богатые, они в последний свой момент жизни в этом материальном мире, перед тем, как покинуть тело, думают о своих деньгах, о своих сокровищах. В следующей жизни они рождаются змеями, чтобы возле вот этих мешков с золотом охранять и где-то хоть рядом как-то находиться. When people borrow some money from their neighbors and he didn't give back them, then they become some dog. И вот это, если люди одолжили деньги у своих родственников, членов семьи и не отдали, то потом они приходят как собаки в эту семью. And why you becomes the wife of Slava? Why you have a daughter, your Angelina, Andrew, like this? This everything is connected with not only this life, connected with some previous life also.
Ну, сейчас Гуру Махарадж сказал про меня. Я не спрашивала такой вопрос, но он говорит, почему у тебя муж Слава, почему у тебя дочь Анджелина, сын Андрей, Аделина, Антоний. Это связано не с тем, что только в этой жизни. Это все связано с нашими предыдущими жизнями. Эти связи тесно переплетены, и вот эти хитросплетения кармы, говорится, очень сложно отследить, и они вообще не подвластны пониманию, потому что они очень-очень тесно переплетены. I know one Mataji. She was also in our group. Their name was Galina. She has their mother. She has their guru, Radhagiri Mataji. One time she told to their guru, now in this life you are my guru, but in my past life I was your mother. Yes. У нас тоже в группе есть Галина из Норвегии. Она получила инициацию в Радхагири, в другой традиции, не в вайшнавской, а в шиваистской традиции. Вот. И она говорила, ну, со мной она поделилась этим своим пониманием, своей реализацией, что да, Радхагири сейчас моя гуру, но в прошлой жизни я так понимаю, что я была ее мамой. So, everything is, we are connected in our previous life to each other. Therefore, nowadays, like I'm your guru, you are my disciple. It's not me like this. Suddenly, I found you over there. I'm here, and you suddenly become smart. It is not true. We Говорит are Гуру also Махарадж, was connected in our past life. что это вот вы не думайте, что это происходит как-то внезапно, что это вот как-то все произошло, и мы говорим, ой, случайно встретила гуру, случайно приняла инициацию, вот там нашла гуру во Вриндаване, и как-то все так произошло, на яги попала, и тут инициация. Нет, он говорит, это не так все происходит. Мы с вами связаны уже не одну жизнь. Мы с вами связаны с наших прошлых жизней. Не бывает чего-то такого внезапного, что вот вам явился гуру, браман в 26 поколениях чистый. Это от того, что вы это заслужили, это ваша карма вам позволила получить гуру, и от того, что мы связаны с нашим гуру уже не одну жизнь. Он наш гуру. This is some system. God prepared this system. Это Господь сделал эту систему, эти правила, по которым существует все, как система. Many people will come in your life. Много some людей, like a husband, some son, some daughter, some boyfriend, and many people comes enter in your life. много людей входят в нашу жизнь. Ну, вы представьте себе человеческую жизнь, да, свою, например, жизнь. Сколько на протяжении всей этой жизни вы встретите людей, начиная с того, что вот это ваши родители, это ваш муж, это ваши дети, очень много. А еще просто друзья, коллеги, случайные, не случайные прохожие, которые потом стали как-то в контакте с вами. Like you have your husband, he lived with you 4 years. You have very good connection. After that, you have started fighting, and you have some divorce with that person. Ну, например, вы жили с семьей, у вас был муж, жили, и вот на протяжении какого-то периода времени решили потом развестись через 4 года, через 5 лет. Развод. After 4 years, he ran away to live to you. Он бросил вас, он ушел. So why he did it? Because in your past life you also hurt some people. И почему он так сделал? That people comes in your life as your husband and he cheat you and he ran away. This is a very true and clear game. Потому что вы в своей прошлой жизни тоже так обижали кого-то. И вот в этой жизни вы получаете тех людей, которые вам
принесут вот эти плоды вашей кармы, и вы будете испытывать все то же, что испытали они в предыдущих жизнях. То есть вы получите последствия своих действий, получите то же самое. Это, говорит, очень ясно расписано. То есть ничего не знает, почему мне это. In your past life also, you do some help to some people. They also will come in your this life. They meet you on some street, and they have some friendship with you, and they will do your so much help. There is no reason why they helping you, but they will do you. They help you. It is your karma, not their karma. Вот если мы встречаем людей в нашей жизни, которые очень сильно нам помогают, это тоже не их карма, что они такие хорошие, а это наша карма, что мы получаем вот эти плоды свои, пожинаем, да, за то, что мы сделали когда-то в наших предыдущих жизнях. Shastra is telling, Hani, love, Jivan, Maran, Yas, Apayas, Sab Vidhi Haat means Hani, love, profit, loss. Заслуги, профит. Everything is depends on your karma. Все зависит Profit, loss, от вашей кармы. Birth, death. Получать или терять. Вот. Hani, love means yes, Hani, love, birth, death, profit, loss, and like sometimes we becomes win and we some like in our life we have some fighting. There sometimes we becomes win and sometimes we not win. Yes. Что иногда мы побеждаем, а иногда is according our karma. Остаемся побежденными, да, то есть иногда мы выигрываем, иногда проигрываем. То мы победители, то мы проигравшие. Но все это происходит согласно нашей карме. То мы приобретаем, то мы теряем, то мы выигрываем, то мы проигрываем. In this life you will receive this. Another life you did that, and God will mix this karma, previous karma, past karma, all karma. It is a like system. So according time to time you receive everything. И на самом-то деле, представьте себе, у нас есть наша предыдущая карма, у нас есть та карма, которую мы сейчас нарабатываем, вот, и это все идет в будущее. И вот мы все это получим в нужное время, в необходимое время, но всю карму мы должны отработать. Можно у меня вопрос по... Шастра Телин. Вопрос, кто задает вопрос? За карму, вот, прошу прощения, Гуру Махарадж, может быть, ответит. Меня интересует вот вопрос, вот я как бабушка, да, как влияет или и как влияет на карму моих внуков. Я имею в виду, что, конечно, в позитивном смысле, может быть, это как-то убирается негативный суд кармы. Есть это влияние? Если бабушка развивается духовно, вот, например, я, и как это отражается на моих внуках? Now, Guru Maharaj, do you listen to me? Yes. Now, Tatiana Mataji asking about her grandsons, that if she's doing spiritual practice, her grandsons has this influence of spiritual energy if grandmother does this. Means their son is doing or grandmother is doing. Grandmother, yes, she is grandmother and she has grandsons, and grandsons tomorrow will be birthday, will have birthday, and now grandmother is worried
she can help to grandsons and as grandmother, or not? Yes. Да, Танюш, можете помогать своим внукам. Like me, I'm just doing a spiritual practice. Surrounding me, any like this 100 people, all people will receive some positive energy from me. И говорит Гуру Махарадж, вот как я, и вокруг меня сотни людей. И эти люди получают вот это влияние духовной работы, моей духовной работы. You means receive what people? Your disciples? Not my disciples, no. Нет, like that people is connected, that all people who is connected with me, they will receive some energy from me. Это не про учеников говорится. Я так понимаю, что он этот пример привел как про человека, а не как про духовного учителя. Что если человек делает духовную практику, то все люди, которые связаны с ним, получают, соответственно, вот это влияние, получают плоды, что этот человек занимается духовной практикой. Любой человек. Ну, я бабушка, я занимаюсь, вот я сейчас с ним занимаюсь. А идет ли влияние, он, наверное, вопроса не понял, влияние на моих внуков, как это отражается на моих внуках? Приношу ли я пользу и какую? Да. Так вот это имеется в виду. Так ответ и есть, что влияние это имеется в виду, что к ним доходят плоды нашей духовной деятельности, нашей духовной практики, ко всем людям, которые тесно связаны с нами. И Гуру Махарадж говорит, что этих людей может быть и сотня, и они все получают плоды. Плоды это имеется в виду именно вот эта духовная энергия, плоды нашей духовной деятельности. Like, I'm happy from these people. So that people, like I'm happy from you. So you will receive so much energy from me. I can give my blessing to you and you can fulfill your desire also from me. Like same Tatyana Mataji. Yes. Если вы, например, счастливы с какими-то людьми, да, вот вы находитесь с ними и вы счастливы, вам же переходит это счастье, вы как будто бы заражаетесь этим счастьем. Вот так и говорит Гуру Махарадж. Если вы находитесь со мной, вы получаете мои благословения, и эта энергия идет, и у вас все желания, все то, что вы задумали, мечтали, планировали, осуществляется. Это так происходит, то есть может прийти эта энергия. If Tatyana Mataji wants to give him blessing, he will be so, he can fulfill his desire also. Even she just give him some blessing. She just give him. So he can receive so much energy. И если without any reason. Вы даете благословение своим внукам, они получают эту энергию от вас тоже. И у них все получается, у них все осуществляется, их желания тоже осуществляются. Поэтому даже без каких-либо, говорит, причин наступает так, что вот бабушка их благословила, просто дала им свою энергию. Thank you very much. Welcome, Mataji. And yeah, and second, Ramcharitmanas, holy books of Ramchandra is telling, प्रारब्ध पहले बना, Рамачандру говорится санскрит сейчас. प्रारब्ध पहले बना, पाछे बना शरीर, तुलसी चिंता क्यों करे, पहले भजो रघुबीर. Means प्रारब्ध. Everything is written in our life book before our born. After we born. Перед тем, как мы рождены, перед нашим рождением, все было записано, как в книге нашей судьбы, что все было уже написано до того, как мы родились. तुलसी चिंता क्यों करो पहले भजो रघुवीर. So Tulsidas is a writer of that book. He is telling better to prepare your future now, not like Туласи, кто написал это священное писание, он говорит, что лучше, чтобы вы готовили свое будущее уже сейчас. He even writes this in your prarabdha, in your
luck have this everything, you living this luxury life, even you will leave your house, leave your husband, leave your family, and you can stay in some forest, in some cave. So Даже если вы everything покинете вашу else have. шикарную жизнь роскошную, если вы покинете свой дом, покинете своего мужа, свою семью и пойдете в лес, God already write it in your life book. You will receive inside forest also. то Господь уже написал в книге о вас, вашу судьбу, и вы получите то, что вам суждено в лесу, даже в лесу. То есть ваша карма, ваши результаты, вот этих, ваши плоды, они достигнут вас в любом месте, даже в лесу. Вы найдете то, что должны найти по судьбе вашей. Because for this life, everything is already written. You will receive that. There is some, you will... Вы получите это, или вы получите то. Вам суждено это, или суждено то. That you will receive. Second. Второе. Second comes here, karma. Приходит к нам наша карма. Yes. Karma is independent. Karma is independent. Independent, yeah. Независимо. Karma, you should free from their karma. You can do any karmas. According to your karma, you will receive everything. Мы независимы от того, ну карма это деятельность, да, то есть мы независимы от того, что мы можем делать, мы можем выбирать сами, но потом, согласно того, что мы сделали, мы уже получим свои плоды. There is everything is mentioned. When you will be 30 years old, you will receive some husband. After 4 years, he will leave you. Then you will receive some boyfriend. Then you will have one children. That children will live with you this time. Then he leave you. After then, you receive some suddenly some big money, and after some time, somebody comes to you in your life and he will cheat you. This is everything like this. И вот говорит, это вот как какая-то книга, в которой расписано абсолютно все согласно времени, да, что там в 20 лет. This is life is going some here and there and there. Is it connected to each other here, there. So life also is like this. И вот как эти линии, так и жизнь наша. У всех есть эти линии. Гуру Махарадж говорит, что в этой книге, как книги судьбы для каждого из нас, написано, например, в 20 лет ты выйдешь замуж, там, я не знаю, в 22 уже разведешься, в 23 там найдешь еще какого-то себе бойфренда, в 24 вы будете семья, и у вас родится ребенок, этот ребенок поживет с вами, и столько-то вот он уйдет из семьи, будет жить отдельно, потом внезапно придут большие деньги. И так вот расписано абсолютно все согласно наших предыдущих наработок, согласно наших предыдущих жизней, какую карму мы наработали, так вот эта карма, которая пошла на отработку в этой жизни, прарабха карма, которая проросла в этой жизни, создает нашу судьбу на это воплощение. Все очень точно расписано, когда должно случиться. And second, in this life, like everyone and everything is coming in our life according our karma, and we can change also is our karma. We have this life. I will as example. My life started from here. Here is going to here, but I will die in this place. But if I will do some good karma, so I can grow up my life here to there from my good karma. Вот этот хороший вопрос, который всегда назревает в нашем уме, а возможно ли как-то повлиять на эту карму
на эту книгу судьбы, которую мы получили перед рождением еще? Можно ли что-то изменить в нашей текущей жизни? Так вот, Гуру Махарадж сейчас показал этот пример, показал свою ладонь и говорит, вот, например, моя жизнь вот здесь началась и вот так продвигается. Вот в этой точке ее окончания. Можно ли ее продлить? Ну, это вот как бы как пример. Да, говорит, возможно, если я делаю хорошую карму, эта жизнь продлевается, она уже идет дальше, больше, человек живет больше. Почему? Потому что делал хорошую карму. Yes. Krishna is telling, like, Krishna is telling to Arjuna, best one good karma is yajna. Самая лучшая карма, самая лучшая наша деятельность, потому что карма переводится как деятельность, это ягья. Это говорит Господь Кришна Арджуне. He asking why? И он Why спрашивает, Agya is a very great and best karma in the world? почему тогда спрашивает Арджуна, почему ягья есть самое лучшее в этой жизни, самое великое? So Krishna is telling, this is some rules. If I will give you 5 rupees, so you will give me back 5 rupees. Если я тебе даю 5 рупий, ты отдаешь мне 5 рупий. Это как правило. If you receive something from some people, you need to give them back. Если вы что-то получили от других людей, вы обязаны вернуть им это. If you will give them back, so вы им отдали, it is very good business. Это очень хорошее дело. And they will help you next time also. И они помогут вам в следующий раз тоже обязательно. Like in this universe is all planets, sun, moon, Mangal, this all 9 planets and demigods. We do yagya and we offering every day to them. 9 планет, потом все полубоги. Мы каждый день предлагаем им что-то посредством нашей яги, делаем им подношения. Because we are accepting, taking some air, some sunlight, some energy from moon, and some water from the Varuna. We are using. И водой, и нашим воздухом, который нас окружает, живя на этой планете, и солнечным светом, и его теплом. Мы постоянно потребляем все это. Krishna is telling this, all demigods is not, they are apart from me, they are me. И вот говорит Кришна, что все эти полубоги, они не отдельно от меня. Это все я, это все мои энергии. Они все во мне. If you are receiving something from me, so you should give back to me also. Если что-то вы получаете от меня, вы должны это вернуть обратно тоже. If you will give me back, I will give you more next time. Если вы мне вернете, то в следующий раз я обязательно дам вам больше. When we will do yagya and we offer some havana, swaha, so demigods receive some much energy. They receive like this energy, they give us back this energy. И вот представьте себе, когда мы делаем нашу ягью, когда мы полубогам предлагаем все наши подношения, да, говорим сваха, мы даем эту энергию им, мы это возвращаем, а они нам возвращают намного больше, говорит Гуру Махарадж. Мы дадим вот столько, чуточку, они вернут вот столько. We have 2 bank accounts. One bank account, bad karma, one bank account, good karma. Sometimes good karma is growing up, bad karma is growing up. Understanding? Up, down. Например, у нас есть как банковский счет. На одном счету у нас плохая карма, на другом счету у нас хорошая карма. Так вот, делая духовную практику, делая яги, вот этот счет хорошей кармы, он возрастает, растет. А
там, где плохая карма, оно все уменьшается, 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 уменьшается.